Гроза накрыла холмы внезапно, словно небо решило обрушить на землю всю свою ярость за один раз. Черные тучи сгущались с такой скоростью, что казалось, время бежит вспять. Аделина, укрытая промокшим до нитки плащом, шла по заросшей тропе, цепляясь взглядом за любую надежду на укрытие. Ее маленькая повозка сломалась внизу у реки, лошадь сорвалась с места испуганным бегом, и вдова осталась одна среди бурлящих порывов ветра и хлещущего дождя. Она давно искала тишину, с тех пор, как умер ее муж. Домики в деревнях, где она останавливалась, встречали ее шепотом и жалостливыми вздохами. Она не могла больше слышать слова утешения. Все они казались пустыми, поэтому, когда на горизонте показалась темная громада каменного дома, стоящего, как забытый страж, она решила, это ее единственный шанс переждать бурю и, возможно, впервые за долгое время побыть наедине с собой. Дом был старым, заброшенным, покосившимся под тяжестью лет. Толстые стены казались прочными, но усталыми, словно они тоже видели слишком много. Дверь поддалась лишь со второго толчка, петли скрипели так, будто кричали от боли. Внутри пахло затхлостью, сыростью и чем-то еще, чем-то странно сладким, едва уловимым, застывающим в воздухе. Аделина сняла плащ, выжала из него воду и повесила на кривой гвоздь у стены. Наскоро осмотрев комнату, она увидела старый камин, заросший слоем вековой пыли и золы. Доски под ногами скрипели, и от каждого ее шага казалось, будто дом вслушивается в ее присутствие. Холод пробирал до костей. Она подошла к камину и попыталась зажечь маленький огонь. Но едва первые искры коснулись старых углей, густой дым повалил наружу, заполняя комнату. Аделина отпрянула, закашлялась, пригнулась, чтобы не наглотаться сажи. Что-то было забито внутри. Придется прочистить. В углу она нашла ржавую кочергу и вернулась к камину. Ветер выл так, что казалось, стены дрожат. Дым усиливался, но она упорно разгребала сажу, пытаясь прочистить проход для воздуха. Слои вековой грязи сыпались наружу, словно дом сопротивлялся, не желая раскрывать свои тайны. Потом кочерга зацепила что-то твердое. Не камень, не дерево, не металл, что-то необычное, чужое, словно спрятанное намеренно. «Что там еще?» – пробормотала она, прищурившись. Подавшись вперед, она начала раздвигать остатки золы, пока в свете огоньков не показался округлый контур. Сначала она подумала, что это какая-то статуэтка, может быть, украшение старого камина. Но форма была слишком правильной, человеческой. Аделина провела пальцами по поверхности и резко отдернула руку. Холод, такой ледяной, будто она дотронулась до мрамора, пролежавшего в снегу. И тогда она увидела, это было лицо. Лицо человека, замурованное внутри каменной кладки. Черное, едва различимое, словно покрытое копотью. Рот чуть приоткрыт, а веки опущены так, будто человек спал. Но черты лица, они были безупречно человеческими. Не статуя, не маска, что-то между живым и мертвым. С каждым ударом сердца Аделина слышала все больше, гул ветра, потрескивание дерева и собственное дыхание, становящееся все более прерывистым. «Господи!» – прошептала она. Она сделала шаг назад, затем еще один, но взгляд отвести не могла. Лицо было слишком реальным, и то, как оно было спрятано, не просто за камнем, а внутри него, заставляло кожу покрываться мурашками. Кто это был? Зачем его скрыли? И почему камин, единственное тепло в этом доме, оказался местом чьей-то тайной могилы? Гроза снаружи усилилась. Молния вспыхнула так ярко, что на секунду осветила комнату, и Аделина увидела, что вокруг каменного лица есть трещины, тонкие, словно паутинка, тянущиеся от век, рта и подбородка. Будто оно пыталось вырваться наружу. Она сглотнула. Разум подсказывал: уйди, беги, но ноги не слушались. Казалось, что невидимая сила удерживает ее возле камина. Не злостью, нет, именно каким-то ожиданием. Она медленно подняла свечу и приблизилась. Пламя дрогнуло, отразившись на гладкой поверхности каменного лица. И в этот момент она увидела, что веки не просто закрыты, под ними что-то шевельнулось. Она наклонилась ближе, не веря собственным глазам. И тогда, всего на миг, но достаточно, чтобы кровь застыла, один глаз открылся. Не полностью, а чуть-чуть, едва приподнявшись над каменной линией века. Но этого было достаточно, чтобы показать цвет, бледно-серый, как утренний туман.
Зрачок двигался, медленно, очень медленно. Аделина отпрянула, едва не уронив свечу. Сердце грохотало в груди, перекрывая рев ветра. Дышать стало тяжело, будто воздух внезапно пропитал страхом. «Это не может быть», — выдохнула она, сжав дрожащие пальцы. Но глаз продолжал смотреть, не моргая, не отводя взгляда. Тихий, беззвучный зов в нем был настолько отчетливым, что язык сам начал шептать слова, которых она не собиралась произносить. «Ты живой», — и дом ответил, легчайшим, почти незаметным эхом. Дальний шорох, вибрация в полу, дрожь в стенах, будто каменный гигант просыпался от долгого сна. Теперь Аделина поняла одно – она не одна, и что бы ни было спрятано в этом доме, оно именно сейчас просыпалось. Аделина стояла, прижавшись к стене, словно к последнему островку безопасности. Один открытый глаз в каменном лице продолжал смотреть на нее, не мигая. Казалось, что в этом взгляде нет злобы, только отчаяние, просьба, требование быть услышанным. Но страх все равно сжимал ее горло, оставляя лишь хриплое дыхание. «Кто ты?» – едва слышно спросила она, не зная, ждет ли ответа или надеется не услышать его вовсе. И вдруг воздух в каминной нише дрогнул, будто холодная рука провела по камню. Лицо не двигалось, но звук возник, тихий, глухой, как будто издалека. «Освободи!» – слово оборвалось эхом, прокатившись по стенам, словно дом повторил его заговорившим. Аделина вскрикнула и прижала руку к рту. Она чувствовала, как каждый волос на теле поднимается. Но страх смешался с чем-то иным. С жалостью, с любопытством, или с тем самым чувством, которое заставляет людей в ночи открывать двери, откуда доносятся странные звуки. «Что ты хочешь?» – голос дрожал, но она не отступила. Глаз захлопнулся, будто исчерпав силы. Но теперь, когда он был закрыт, Аделина видела, каменная поверхность лица едва заметно пульсирует, словно под ней бьется сердце. Не выдержав, она схватила кочергу, единственное оружие и инструмент, что были под рукой, и аккуратно, почти нежно, начала отковыривать камни вокруг лица. Каждый удар отзывался странным гулом, будто камень сопротивлялся. Но когда она сбивала очередной каменный фрагмент, дом будто вздыхал, выпуская наружу накопленный за годы воздух. Работать было тяжело, руки дрожали, пальцы онемели от холода, а ум стонал от страха перед тем, что может оказаться под толщей камня. Но чем больше она освобождала, тем отчетливее понимала, лицо принадлежало не старцу и не ребенку. Мужчина, молодой, с сильными, четкими чертами. Слишком живыми. Аделина выдохнула. Еще один камень рухнул, и вместе с ним осыпался толстый слой пыли. Теперь видна была часть шеи, частично замурованная в кладку. И тут лицо полностью открыло оба глаза. Серые, туманно-холодные, но живые. Настолько живые, что Аделина вскрикнула и отпрыгнула. Она ударилась спиной о стену и сползла вниз, прикрыв рот ладонями. Мужчина смотрел прямо на нее. Губы чуть шевельнулись. «Спасибо», – прошептал он. Это слово прозвучало будто из глубокой колодца. Словно он говорил через много слоев воздуха. Но оно было реальным. «Кто ты?» – спросила она уже громче. «Что с тобой сделали?» «Почему ты в камине?» Он моргнул медленно. Это движение выглядело болезненным, словно каждый взмах век отнимал силы. «Закрыли», – прошелестел голос, чтобы молчал. Дом содрогнулся. Ветер ударил в окна таким порывом, что стекло звякнуло. Аделина почувствовала, силы, что держали мужчину, начинают слабеть. Она вновь подняла кочергу, в этот раз с твердым решением. Страх уступил место отчаянной решимости. «Я вытащу тебя, потерпи». Но стоило ей ударить по камню еще раз, как что-то изменилось. Дом будто ожил, пол под ней начал вибрировать, стены застонали, воздух стал густым, как перед грозой. «Осторожно», – прошептал мужчина, и в его голосе впервые прозвучал страх. «Дом не хочет». «Это просто стены», – крикнула Аделина, пытаясь перекричать гул ветра и собственный страх. Но в глубине дома, за стенами, раздался звук, как будто что-то огромное и тяжелое пошло по коридору. И шаги становились все ближе. «Кто там?» – прошептала она. Мужчина открыл рот, но не успел ответить. Стена справа от нее вздулась пузырем, затем треснула. Камни посыпались, и из щели вырвался холодный воздух, пахнущий смертью и землей. «Дом живой», – прошелестел голос в камине. «Я часть его».
И он – часть меня. Тогда почему он держал тебя взаперти? Глаза мужчины наполнились болью. Я не сам пришел в камень. Меня положили за грех, который я не совершал. Аделина, дрожа, продолжала выбивать камни. Все сильнее, все быстрее, пока наконец большая часть груди и плеч не оказалась свободной. Мужчина был словно вросший в камень, но теперь он мог слегка двигаться. Она видела, как под его кожей играют тени, будто он был наполовину живым, наполовину чем-то иным. Сзади снова донесся тяжелый шаг. С потолка посыпалась пыль. «Нужно уходить!» — крикнула Аделина. «Еще немного, и...» «Нет», его голос стал резче. «Ты должна уйти одна». Она замерла. «Я тебя не оставлю. Дом отпустит только одного. Он голоден и будет выбирать». Его глаза сузились. «И выберет меня». «Никакого выбора!» — выкрикнула она и с силой ударила по последнему каменному фрагменту, удерживающему его. Камень треснул. Дом завыл. Мужчина вырвался из каменной тюрьмы, падая вперед, прямо в ее объятия. Его тело было холодным, как зимний лед, но он был живой, дышал, моргал, держал ее руку. В этот момент дом начал рушиться. Балки изгибались, камни падали, пол раскалывался на трещины, из которых поднимался ветер. Аделина и мужчина бросились к двери, но на пороге дом будто попытался удержать их. Порыв ветра схватил их обоих, словно чьи-то невидимые руки старались втянуть обратно. «Беги!» — крикнул он. «Вместе!» — выкрикнула она в ответ. Она схватила его за руку, потянула изо всех сил, и они вырвались наружу, прямо под проливной дождь. Гроза гремела, но ночь казалась спокойнее, чем дом за спиной. Они обернулись одновременно. Старый каменный дом содрогнулся еще раз и рухнул внутрь себя, оставив после себя лишь груду осколков и пепла. Тишина повисла над холмом. «Ты свободен», — тихо сказала Аделина. Мужчина посмотрел на нее теми же серыми глазами, но теперь они светились живым теплом. «Благодаря тебе», — прошептал он, — «но это только начало». Он поднял взгляд на дальние тени холмов. «Теперь нам нужно понять, кто меня замуровал. И почему дом ждал именно тебя?»